Я, как и обещала, как и хотела, я сделала костер. Правда, он немножечко уже... Вера, что ты делаешь? Что ты? Ну что ты делаешь? Надо все время что-нибудь туда подбрасывать. В общем, пока там досочки уже... Так, там у меня в комнату дверь открыта. Пошел мелкий дождик. Видно? Видно. Миленький дождик. Так. Итак, друзья, сейчас... В смысле, добрый вечер. Так, смотрите. Я сегодня буквально утром говорила, что мне скучно здесь без моих кошечек. И вот, тадам. Смотрите, как она сидит уже, пришла в чувство наше. Мы назвали ее Ночка. В общем, это будет отдельное видео, обзор Ночки поближе, с ее там какими-то ранками. В общем, посмотрим. Ночка познакомилась уже с Джиной. Джина там, он только хвост один виден. Джина под столом. Сидит. Так, к сожалению, сегодня уже у нас последняя ночь. Вот так вот мы здесь немножечко обжились. Тут вот наши всякие причандалы внизу, там миски, в общем, тут какие-то, тут какие... А, да, мы здесь оставили след свой. Вот такие вот наклеили наклеечки. А с другой стороны тоже есть наклейки. Но с другой стороны эта комната будет потом. Да, кстати, друзья, помните кошечку, которую с дерева мы сегодня достали? Она у нас там сидит на верхней кровати в комнате. Потом покажу. Мы решили... В общем, я так по базе прошлась, людей очень мало, спросила, никто ее не терял. Не знаю. Она такая классная, такая мурчашка. Так, что у нас тут? Я тут все-таки все сделала по-своему, застелила свою скатерку. Вот тут вот наши какие-то еще продукты. Сейчас сниму вам новый салатик. Уже все подготовила. Расскажу вам. Я обязательно тоже готовлю его осенью, когда я на отдыхе. Так, здесь вот я тоже помыла плиту, которая была такая, ну, в общем, как могла отмыла. Я же сюда приехала не отмывать плиты. Но, в общем, для себя здесь все подготовила. Слушай, такая горячая. А ну дай мне кусочек там бумажечки, что ли. Сейчас вот здесь вот начистила картошки. Буду жарить картошку. Я хоть... Да, оторви кусочек этой. Я хоть здесь поем картошки жареной. Такой, как манная каша, жареная картошка. Я себе позволяю только на природе. Нет, вы не подумайте, я дома тоже иногда готовлю, но я все время работаю, все время... У меня очень много работы. И вот такое вот у нас какое-то питание, вот такое вот быстрое. Потому что у меня совершенно нет времени, то я на сутках, то еще. Вот когда, конечно, праздники или отдых. Вот, смотрите, какая у меня здесь курочка красивая. Ой, курочку я купила готовую. Уже замаринованная. Запах стоит. Запах стоит обалденный. Вот она у меня здесь тушится. Сейчас я ее переложу уже на другую. Вернее, сейчас переложу ее на тарелочку и здесь буду жарить картошку. Так. Вот, а ну-ка. Кисуня, Кисуня хочет кушать. Ноча. Эти Масюнечка. Масюнька. Мы решили их не сталкивать между собой, тех кошек, которые там в комнате сидит. Я тоже так за нее переживаю теперь. Но, во-первых, у нас нет переноски. И взять еще и вот эту вот... пятнушечку, которую мы утром нашли, я, к сожалению, не могу, потому что... Оставили у охранника. Ну да, она там нужна. Там такой охранник сегодня, который даже на территории свет не включил. Мы пошли попросили, а он сказал, начальник не разрешает. Ну как? Я понимаю, конечно, что людей очень мало, но хотя бы на час включить, вот там до воды дойти, вот помыть там какие-то овощи, там кастрюльки. В общем, ничего. Темень такая, хоть глаз выколи, ну... Вот, я теперь буду переживать за эту кисуню. Она совершенно не хочет уходить, сидит там в комнате на кровати. Я принесла ей кусочек курицы, она с удовольствием ее заточила. Так, друзья, в общем, я готовлю. И сейчас буду снимать для вас новый салат. Друзья мои, наконец-то мы добрались до стола.
Что-то мы подустали от этой длительной прогулки с Вероникой. Потом пока собрали себе еще осенний букет, пока сделали костер, пока я здесь, смотрите, опа, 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 опа. Пока я здесь все готовила. И мы что-то так подустали. Время довольно-таки позднее уже. У нас сегодня будет картошка. Я люблю, когда она такая очень даже поджаристая. У нас сегодня будет и такая румяная курочка. И вот такой вот вкусный салат. Как приготовить салат, вы увидите где-то вот тут или вот тут. Ну, в общем, где-нибудь вы увидите. Салат очень, очень вкусный. Я его очень люблю. Он подходит под жареную картошку, под курицу. Приготовила вот такую вот еще булку. Булкой я люблю вымакивать сок из этого салата. Это нечто, друзья мои. Это так классно. Это как-то так по-детски, по-сельски почему-то так делают в селе. И я очень люблю. А Вероника уже такая голодная. Да, я тоже. Но мы почему-то очень сильно подустали. Мы сейчас вроде бы как плющит, да? Мы вроде бы как бы и хотим кушать, и вместе с тем я хочу в кровать. Я хочу в кровать упасть и спать. Мы будем есть картошку со сковородки. Как это классно, как это просто. У кого-то сдали нервы, кого-то плющит. Да, Вероника? Мы... Она посмотрела какое-то видео какого-то куку чувака, который дын-дын жарит картошку. Я в шоке. Как такую дрянь можно смотреть? Еще и 1,5 часа. Я просто в шоке. Я не смотрела, просто где-то видео услышала. Друзья мои, смотрите, какой у меня красивый осенний букет. Это что-то. И этот костер. Это я его собираю, Кайф. как всегда. Как всегда, особенно. Ага. Ага, ага. Ну что, Вероника? Как я не хочу завтра уезжать. Кушать Не подано. хочу. Не Ну, пока хочу ты там завтра. больше не хотите, буду уже кушать. Очень аккуратно. Сковородка не терпит железных предметов. Сейчас такие сковородки, которые... Ну, оно и понятно. Давай кушать. Так что мы будем очень аккуратно есть с этой сковородки. Железные предметы сюда нельзя. Итак, друзья, сегодня последняя наша ночь здесь. Завтра домой. Не хочу. Я все-таки верю, что еще в октябре будет тепло. И мы сюда все-таки сделаем набег еще в октябре. И сходим на остров, еще куда-нибудь. В общем, здесь еще очень много всего, чего мы не видели. В общем, ну не хочу я домой. Кстати, Вероника, там нужно пойти выключить воду на чай. Ты хочешь, пока покипит, тогда еще на маленький огонь поставить? Нет, не надо. Иди Так мы выключи. же пока еще будем есть вот полчаса. Ну так что, тут же газ не безразмерный. Да, сегодня Такая приносили. деловая. Сегодня приносили. А, да, друзья, у нас сегодня утром, я не знаю, я уже не помню, рассказывала я или нет, у нас сегодня утром закончился газ, баллон, и я попросила, чтобы нам его поменяли. Все, выключила? Да. Тепло на кухне? Да. Что там делают наши кошки? Одна сидит по столу, как и сидела, другая уже сидит на Они диване хотят злая. кушать, поэтому надо им еще приготовить покушать и покормить. И собака хочет. В общем, все хотят кушать. Сейчас я им тоже приготовлю еду, дам им по курочке. Сырую курочку они скушали с удовольствием. Прямо ам-ням-ням. Ам-ням-ням, да. В общем, Савуня. Одну кошечку, которую с утра мы снимали с дерева, мы назвали Савуня. А другую, которую мы нашли возле замка, назвали Ночка. Угу. Ну, в общем, это пока предварительно, друзья мои. Я такая расстроенная с этой Савуней. Прям не хочу так ее отпускать. Она такая классная. У нее какие мы так ее рассмотрели. У нее какие-то там проблемы с зубками. Ну, в общем, детальный обзор кошек будет немножечко позже. А пока мы будем кушать. У нас сегодня последний ужин. Давай. Ням-ням. Дынь-дынь. В общем, друзья, включимся еще перед сном. Савуня! Савуня выбрала себе место на 2-м этаже. Савуня! Савуня, я уже сегодня и дверь открывала.
Савуня упорно не хочет уходить. Я так, друзья мои, расстроена. Я не знаю, что делать с Савуней. Вот Савуня сидит. Савуня, ты будешь кушать? Кс-кс-кс-кс. Савуня, смотри, что тебе принесла. Конечно, будет. А ну-ка. Еще бы. Сейчас. Когда заходила, она сразу... Мы, друзья, уже начали собираться. Завтра домой. Уже так на столе все посбрасывала, чтобы потом все в сумку сложить. Савуша! Савуня! Вот она мне на совушку похожа. Савуня, будешь кушать? А ну-ка. Это мне, это мне. Вау. Это Смотри, мне. тут курочка и картошечка. Давай, иди, зайка. Иди. Ой, песка, конечно, за ногами несется. На стол. Савуня, давай. Как на пол. Давай, давай. Такое У нее какой-то такой ротик кривой. Савуня. Савуня, леснушка. Да ну, ты, блин. Ну, Савуня. Давай, понял. иди кушай. Ну, покажи тарелку. Я тебе что, на столе кормить буду, друг мой? Ты меня извини, на. На, Савуня, давай. А ну-ка. Савуня. Не понял. Я сейчас не поняла что-то. Мясо не будет. Ты балованная, Галя? Ну, У меня дома в моем семействе в кошачьем никто не перебирает едой. У нас едят все, что я дам, потому что нас очень много. Савуня, собака там, собаку не бойся. Собаку я закрыла и ночку оставила там в коридоре на стульчике, потому что я не знаю, что мы будем делать с Савуней, но я решила их вместе не соединять, потому что я боюсь лишая. Завтра, конечно, днем ее хорошенечко рассмотрю. И Савуня, Савуня, говорю, ночка покушала, но тоже как-то, не знаю, какая-то она вялая, я переживаю. Переживаю, чтобы она как бы... Ну, в общем, друзья, сейчас не хочу никого расстраивать, и себя тоже. Мы уже приготовились ко сну. Оставила ее в коридорчике. Типа так покушала, да? В общем, не знаю, посмотрим. Какое-то мне не нравится ее состояние. Я, конечно, могу все преувеличить, потому что я за нее переживаю, она мне очень нравится. Собаку она не боится, собака тоже к ней... Собака у нас вообще спокойная. Загнала тебя, Савуню, потому что это ты боишься, да? Это собака мне вот я взяла. Вероника уже в постельке. Она мне голову поцарапала, когда собаку увидела. Вероника говорит, давай ее с собой заберем, да? А как интересно, даже если бы я и захотела ее с собой забрать, как мы ее без переноски? Чтоб Савуня разодрала пол автобуса? Ну, даже если мы взяли бы всех с тобой котов в переноске, мы все равно туда ведь смогли бы закрыть. Так, все, не умничай. Переноска осталась вместе с Катюшками дома. Так, а ну-ка, давай, Наня, посмотрим, что мы тут сегодня в магазине с тобой прикупили. А ну-ка, давай, покажи. Мы обнесли сегодня магазин. Купили Веронике тятьки. Сейчас посмотрим. Что интересно, что когда я здесь была со своей старшей дочкой, когда ей был годик, то в этом магазинчике, это, считаю, уже прошло 16 лет, сейчас ей 17. Я тоже ей в этом магазинчике купила сумочку, просто немножко, такую вот тоже с сюрпризом, только немножко большего размера, и, по-моему, где-то она дома нужно поискать, она сохранилась до сих пор. Вот такие вот конфетки мы еще купили, сейчас мы их щаем. Заточим. Особенно с медом, да, вот мед туда просто. Так, и вот такие... Да, вот это вот понравилось, но она там что-то немножечко отломалась. Вот такая вот конфетка с такими... Вернее, такая куколка с такими конфетками, да? Из каждой поездки мы привозим какой-нибудь маленький сувенирчик. Давай, открывай сумочку, давай посмотрим, что там. Что там у нас в сумочке. Ой, смотри, какая-то у тебя тут ворсина на голове. Пух, что ли? Давай, Вераська. Винни-Пух. Винни-Пух. Давай, скорее, уж так спать хочу. Открывай. Ну, быстрее. Бумажки мешают. Ну, что ты возишь? Ну, давай. Раз, два, три, четыре.
Нет, ломать ничего не надо. Не ломай, подожди, как ее открыть. Думаешь, что-нибудь скотч? Так, сейчас я буду смотреть, как ее открыть. Так. Та-дан! Сундучок открылся. Показывай. Тетя, какая Голова Пуся! просвечивается. Какая лялька! Это лолка? А что Мгм. симпатичная. Для игры Я как думала, раз. пальчик снимается. Так, давай дальше, потом будешь рассматривать. Ой, какие-то Я думала, ты просто... Так, подожди, это будет потом. Давай для вас интрига. конфетки? Нет. Не конфетки? Конфетки. А что там? Пустая коробочка. Ну, фигня какая-то, в общем, куча химии. А, и такие какие-то 2 конфетки, да? Да, ну, типа, знаешь, такие с собачками еще есть. Давай. Такие. Все? Конфетки, заколочки. Вау, какие бантики, какие Заколочки. заколочки, бантики. Нет, они похожи на конфетки, а не на бантики. Конфетки. Ну вот все. Вот такой вот у нас был сундучок. Какие, смотри, какие. Угу. Конфетки. Симпатичные. Так, что, чай? Сейчас я тебе подам чаек. Не, Савуня кушает. Кушай, Савуня, давай. Ничего не даете, думаю. Кушай. Савуня, давай, рубай. Что вкусно. Так, даю тебе чай. На. Чай мы какой-то купили со вкусом чего там? Имбиря и лимона. Правда, лимончик я положила свой. Так, подожди, вот этот глазоковырятель надо убрать отсюда. Давай, размешай сахар. Аккуратно. Ну, извини. А ну-ка, пробуй давай. Или горячий? Тоже должен быть не горячий. Вкусно. Вкусно мед давать? Угу. Еще Вероника купила вот такой вот медок. Говорит, мед. Конечно, не знаю, что тут за мед. На. Медок тебе. Ложечку. Перед сном чайка. Давай, подержу чай. Давай я тебе зачерпну. Или сама. Как классно в постели. Она говорит, блин, лучше бы молоко было вместо чая. Ну, друзья, мы сегодня совершенно забыли купить в магазине молоко, чтобы утром съесть манную кашу. Я так расстроилась. Но вспомнили мы уже об этом довольно-таки далеко от магазина, поэтому не возвращались. Все, друзья, мы пьем чай с имбирем и ложимся спать. Завтра домой. Ну как? Вкусно? Ну все. Все, последняя ночь. Все, спокойной ночки, друзья мои. Все, вот и еще один день подошел. Вот еще один день подошел к концу. Собственно, и наш отпуск подошел к концу. Как говорится, все хорошее когда-нибудь заканчивается. И в конце видео, как всегда, будут фотографии. Все, целуем. Всем пока-пока.